Сегодня у нас поистине удивительный выпуск программы. Команда «Вести Туризм» открыла для себя экстремальные виды водного спорта. Ну что ж, культурно обогатились? А теперь проверим свою силу духа на водной глади под палящим летним солнцем. Мы отправимся с вами в яхт-клуб «Глаз ветра». Это место притяжения в нескольких километрах от города привлекает не только спортсменов. Занятия по душе здесь найдет себе каждый. Это активный отдых на воде. Очень часто люди задаются вопросом, как интересно провести время. Поехать на пляж, полежать, дальше что? И мы всегда говорим, приезжайте к нам. Куда? Сюда! Сюда, серф-станция «Глаз ветра». Приезжайте, отдыхайте. Мы всему научим. У нас действует прокат. Не надо ни о чем думать. Для начала мы познакомим телезрителей с увлекательным «Саполо». Это командная игра для активных и азартных людей. Она доступна для всех возрастов. Играя в «Саполо», вы вдоволь насмеетесь, потренируетесь в стратегическом мышлении и отлично нагрузите мышцы. Дети встают на парусные доски, берут весло и веслом играют в футбол. Ну что ж, судья есть, с правилами все ознакомлены, провинившиеся уходят с воды. Все серьезно, поехали! Пошел! Тихо, помогай! Я предпочитаю загорать на солнышке и смотреть за гонкой со стороны. А вот Кирилл не смог удержаться и присоединился к команде. Она не тяжелая на самом деле, но с непривычки неудобно нести. Становится сапсерфер с любой ноги. На центр? На центр. На центр. Опа! Такое ощущение, что я все-таки не дежурю на весе, это вы меня держите, да? Да, отлично! Я плыву, Замечательно! иду Я на иду! сапсерфе. Я иду на сапсерфе. Самое главное. Со стороны может показаться, что игра выглядит неуклюже и немного нелепо. Но на деле это правда очень сложно. И зрелищно. Главное вникнуть. А вот виндсерфинг куда сложнее. Мне полчаса объясняли правила и технику, но запомнить все сразу не удалось. Нужно все испробовать на практике. На самом деле я очень сомневаюсь, что у меня вообще получится хотя бы встать на доску, но попробуй. Как учили, сначала колено. Я просто сажусь. Как здорово! Это несложно. Это мы умеем. Мы сели. А ноги свешивать? Нет, Нет, ноги не свешивать. чтоб не тормозить. Вот тебе я настоящий серфер. Сижу и вперед лежу. Виндсерфинг – это увлечение для сильных духом, живущих ярко, любящих скорость, драйв и адреналин. Сам по себе виндсерфинг – это комбинация двух одновременных процессов – серфинга, Еще два, и помчались. то есть скольжение по поверхности воды на прибойной волне с помощью доски, и управление парусом. Такой вид спорта сам по себе развивает много полезных навыков – координацию, уверенность, состояние здесь и сейчас. Ну как тебе? Безнадежный я пока что ученик. Как видите, самое главное в виндсерфинге – это внимательно слушать инструктора и все делать правильно. Ну, в принципе, в воде тоже неплохо. Весело очень. Рекомендую. По мне, самый экстремальный вид водного спорта – кайтсерфинг. Кайт в буквальном переводе с английского означает «воздушный змей». Кайтинг – вид спорта, основой которого является движение под действием силы тяги, развиваемой, удерживаемым и управляемым спортсменом воздушным змеем – кайтом. Понятно? Управлять кайтом с лету не выйдет. Сначала нужно изучить приличное количество теории, потом потренироваться на берегу. Но нет ничего невозможного. Попробуем постичь азы кайтинга.
Мы пытаемся поднять учебный купол. Вот мы тянем вправо, кайт пошел вправо. Тянем влево, кайт пошел влево. То есть, в принципе, я практически сейчас на волне. Передвижение кайта в воздухе, этот кайт, он безопасный, потому что если мы его опустим, он просто свалится, и проблем больше не будет. На большом кайте там уже нужно знать систему безопасности, как они работают, соответственно, уже там другая степень ответственности. Вот, поэтому это такая игрушка, которую даже ребенок может поднять. Как воздушный змей. Да, да, совершенно верно, как воздушный змей. Но тем не менее, это купол тоже вот такой вот маленький кайтик. Вот так проходит первая ступень обучения. Нужно научиться управлять парусом и чувствовать ветер. Тогда вы сможете стать настоящим покорителем сразу двух стихий. С парусным катамараном дело обстоит проще. Уже через 5 занятий с тренером ученик сможет вполне самостоятельно выйти в мини-путешествие. Первый опыт управления этим судном я уже получил на открытии купального сезона. Мы движемся невероятно большой скоростью. На какой скорости мы движемся? Быстро. Мы быстро движемся в сторону Швеции, я так полагаю. Поэтому на сегодняшней гонке дело пошло куда легче. Итак, внимание всем участникам! Старт с берега! 1 круг до желтого буя! Финиш на берегу! Как только все экипажи вышли на воду, считается финиш! А что это за гонка? Это гонка старт с берега, динамичная гонка, проводится на кайт-спотах. Дальше все увидите сами. Ready! Go! Итак, у нас началась гонка, мы гоняемся на парусных катамаранах. С чего начать? Начать с того, что парусный катамаран, да, бывают парусные катамараны. У нас есть дрот парус, это основной парус, и тут маленький такси парус. Вот этот поворотный парус, это дополнительная площадь для ускорения. Далее у нас есть несколько курсов ходьбы. Левентик – это мертвый курс. Это, скажем так, когда нос направлен на 100 мест, откуда дует ветер. То есть мы тупо стоим, не движемся вообще. Потом есть бейдевинд, это когда будем остро, круто к ветру. Вот сейчас мы идем бейдевинду, то есть ветер дует оттуда, мы идем на часу, если ветер дует на 12, с 12 на 6, то мы идем буквально на часов где-то, на 2 часа, на час 30. Это бейдевинд. Есть галстук. Ребята у нас что делают сейчас? Ребята у нас сейчас являются экипажем, они сейчас держат такси, чтобы он был все время в набитом состоянии. Набитое состояние – это когда парус как можно площадь находится по отношению к ветру, чтобы ветер мог по нему скользить и свою скорость передавать нашему судну. Кирилл, сейчас, в общем, ты у нас должен откренивать судно. Поскольку нам не хватает ветра, ты открениваешь его в другую сторону, чтобы к нам в парус попадало больше ветра. Увы, мы пришли вторыми. Моего мастерства пока маловато. Но заряд позитива я получил. Кажется, на все лето вперед. Попробуйте, эти морские монстры не способны оставить никого равнодушными. Очень круто, очень здорово, рекомендую всем взять, попробуйте. А теперь мы вам покажем нечто уникальное. Это foilboard – доска с подводным крылом. Набиваю парус, настраиваю его под силу ветра. На таком агрегате гоняют по воде всего несколько человек в России. И нашей области есть чем гордиться. Ведь у нас живет серебряный чемпион европейского первенства в этом виде спорта. Расскажите, что это такое? Выглядит, очень необычно. Это новый спортивный снаряд. И я думаю, что это новая будущая дисциплина Олимпийских игр 2024. А что это такое? Вот это то самое крыло или подводное? Что это? Да, это подводное крыло. Вот его видно, весь этот снаряд формы как самолет. Для того, чтобы поднимать гонщика или там, спортсмена над водой и мчаться с большой скоростью. Прямо над водой? Foilboard – это одно из тех загадочных новых явлений в мире экшн-спорта. Доска для серфинга или кайтинга, оборудованная подводным крылом.
Такая конструкция позволяет оттолкнуть доску от поверхности воды. Мачта подводного крыла длиной 95 сантиметров, то есть спортсмен может подняться над водой аж на 80 сантиметров. Это позволяет развивать среднюю скорость 50 км в час. В общем, на водоемах Калининградской области можно не только загорать. Благодаря таким яхт-клубам можно почувствовать себя героем фильмов, ощутить драйв и оценить по-настоящему все погодные преимущества нашего уникального региона.